представляете, сколько всего интересного было в нашем саду! Мы играли, веселились и рисовали. Да вы сами сейчас все увидите. Смотрите! Как вкусно! Мы сегодня встали рано, и пока мамуля спит, кашу ей сварить решили, чтобы чем-то удивить. Мы пока крупу искали, убежало молоко. Как так вышло, мы не знаем, видно, шустрое оно. Варись, варись, кашка, варись и веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варись и не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Вместе все же мы решили молоко перехитрить и на этот раз ведерко для надежности налить. Чтобы каша вышла вкусной, добавляли, что могли: колбасу, конфеты, булку, посолили от души. Варись, варись, кашка, варись и веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варись и не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Что вы, дети, тут сварили? Где такой рецепт нашли? Мама все же удивилась. Мы такие молодцы! Варись, варись, кашка, варись и веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варись и не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Тебя уже тарелки и ложки заждались. На плите в кастрюле каша пыхтела, всех ребятишек угостить хотела. Манная, манная каша желанная, вкусная, нежная каша полезная. Кушай, кушай, Даша, манную кашу,
планету окружая, мы здесь все переиначим, принесем Земле удачу. Это детская страна для тебя и для меня. Здесь живут герои сказок, бродит множество подсказок. Это детская страна для тебя и для меня. И улыбок просто море, не бывает слез и горя. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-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 ла, выглянуло солнышко из-за серых туч, золотистым зернышком прыгнул первый луч. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. И от этой песенки тает тишина, и с ручьями весело прыгает весна. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Разбудили песенку теплые лучи, и на ветках весело прыгают грачи. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Раз, два, три, потом четыре, малыши, шаги пошире, друг за другом успевай. День зарядки начинай, к небу тянем дружно руки, и в ладошки туки-туки, ножки топают, топ-топ, шлепки шлепают, шлеп-шлеп. Ножки топают, топ-топ, шлепки шлепают, шлеп-шлеп. На зарядку нынче мода, моде это лет 500. Дотянись до небосвода, до космических высот. Малыши, малютки, крохи, делай раз и делай два. Веселее, что за охи, пусть светлеет голова. Веселее, что за охи, пусть светлеет голова. Раз, два, три, потом четыре, малыши, шаги пошире, друг за другом успевай. День зарядки начинай, кто-то станет чемпионом, раз победа так важна. Кто врачом, а кто ученым, но зарядка всем нужна. Кто врачом, а кто ученым, но зарядка всем нужна. Поднимайтесь поскорей, рассчитайтесь по порядку. Приглашаем всех зверей на веселую зарядку. Упражнение началось, ноги вместе, руки врозь. Раз, два, три, четыре, ноги выше, руки шире. Кто придумать бы полог, если нет ни рук, ни ног, что поставить шире? Как к вопросу подойти? Ноги выше это 3 или все 4? Всем занять свои места. Рассчитайтесь по порядку. Есть зарядка для хвоста. И для хобота зарядка. Пусть у Дави длинный хвост выгибается, как мост. Раз, два, три, четыре. Хобот выше, уши шире.
Сейчас я хочу познакомить вас с моими друзьями, нашими выпускниками. Как вас зовут? Меня Карина, меня Маргарита. Что-то расскажите о себе, о своей семье. У меня Мурат. И все. Так, брат, и все. А у тебя? А у меня никого нет. Я одна. У меня только сводный брат и троюродный брат. А мама, папа, Есть. кошка, мышка, Нет, у меня только белка. белка. Про белку расскажи. Нет, белка нет, у меня кошка. У тебя белка, про белку расскажи. У меня белки нет, у меня кошка. У тебя. Белка есть или нет? Да. Что она любит делать? Всегда бегает. По комнате? Нет. В клетке. А что, не выпускаете ее гулять? Нет. Какое любимое занятие дома у вас? У меня сейчас. Я люблю всегда мультики смотреть и в телефон играть. А я люблю на велике кататься. На улице. А маме, папе что помогаете? Я посуду мою. Я тоже. Мою пылесосю. Посуду мою. Маме помогаю когда делать. Когда мамы нету, я убираю постель и за котом этим. Его Где интереснее, в саду или в школе? в садике. В садике. Почему? Потому что в школе учиться надо. Там много надо читать надо. А в садике никаких уроков, ничего нету. В садике что нравится вам? Мне рисовать. А мне играть. Мне рисовать и играть. Который, помнишь, мы рисовали с тобой вдвоем, когда там сидели? Что вкусного повара готовят вам? Сок. Кашу и сок. И запеканку. Да. Ням-нямка. В школе какие оценки будете получать? Двойки, наверное? Нет. Пятерки. С плюсом. С плюсом даже? Что нужно, чтобы получить пятерку с плюсом? Хорошо учиться. Не бегать, учить учителя. И не бегать, не орать. Когда вырастете, кем хотите стать? Я зубным врачом. Да. Зубным врачом. Мы вместе будем. Может быть, разные у вас профессии? Нет. Нет, она будет делать, а я ей подавать буду, да? Да. Мгм. Почему зубным врачом? Потому что мне нравится. Я хочу, чтобы у никого зубки не болели. А мечта есть у вас? Да. О чем мечтаете? Я хочу коляску с вами. У меня же кукла бэби-бон. Я тоже это хочу. Потому что у меня тоже есть бэби-бон. Что бы вы хотели сделать для папы с мамой? Я уже папе галстук сделала синий, и кораблик, и вот этот вот, ленточку, и вот здесь этот. А ты что хотела сделать для родителей? Все. А маме Может, что-то особенное? я сделала вот этот вот. Я не знаю. Да. Рамазан. Илья. Нам что-то расскажите о себе, о своей семье. Ты первый. Кто у вас в семье еще есть, кроме вас? У меня есть брат, мама. У меня папа, брат, сестра, мама, бабушка. Кому вы помогаете? Я маме. Я мама. Бабушке. Я маме и бабушке помогаю тоже. Что вы делаете вместе? Я мою полы, пылесосы. А я мою стекла. Какое любимое занятие дома есть у вас? Играть Во что? в машинки, В компьютер. PlayStation. Какие животные у вас есть? У меня вообще нету. А кого бы хотел? Я хотел хомячка маленького. А у тебя как с животными? Нет. Тоже никого нет? Кролик был, убежал. А кого бы хотел? Кого хотел ты купить? Попугая. Попугая. В садике интересно вам? Да. Где интереснее, в садике или в школе? В садике. Почему?
Тут много игрушек. А в школе? Друзья. А в школе вообще писать и спать где-то там. Отдыхать. Если вы устали. А у нас можно там отдыхать, если устали. Что в саду нравится вам? Тут есть друзья. Играть можно с друзьями. Мне один друг дал велик. Покататься. Что вкусного повара готовят в саду? Каши. Там компот, молоко, хлеб. Черный хлеб. С маслом хлеб. Суп перловый. Ну, а что тебе больше нравится из этого? Крестьянский суп. Какой? Крестьянский суп? Да. Это в саду готовят или дома? В саду. В школе какие оценки будут получать? 5. 5. А, может быть, 2? А не. Почему? Что нужно, чтобы 5 заработать? Надо писать хорошо. И вести себя хорошо. В школе не орать, не играть в телефон. А то 2 поставят. И мамы будут ругаться, да? Да. Интересно, что об этом думают наши выпускники? Давайте спросим у них. Военным. Я хочу стать бандитом. Так, давай, почему военным? Ну что военным делают? Почему военным хорошо быть? Что они, Можно танки. они могут убивать Так, он противников. пока подумает, а ты почему бандитом? Ну почему бандитом? Ну почему бандитом ты хочешь стать? Потому Что хорошего бандит делает? деньги берет. А деньги крадет в магазине. А военный тебя как раз ловить будет. Да. Мечта у вас есть? О чем мечтаете? Чего бы хотели? Я перепутала, я хотела Лашкин сказать, полицейский. Полицейским хочешь стать? Почему? Чем останавливал, штраф писал. 3000, там 2000. Мгм. Мечта есть у вас? О чем мечтаете? Чего бы вы хотели? Я хотел хоть машину Машину? Какую? настоящую, Какую? Какого Kia. цвета? Какого цвета хотел? белой. Белого. А ты чего хотел? Машину, спорткар. Спорткар? Как вас зовут? Это Я Юля Савченко, а она Милана. Нам что-то расскажите о себе. Ну, мы дома. Ну, Мы играемся дома. мы еще гуляем вместе, и я ей кольцо подарила, и вот эти игрушки я ей подарила, а она мне 2 кольца подарила, а я одно потеряла, а она мне вот это теперь подарила, а котенка я себе оставила одного. А она разговаривать умеет? Да. Кто у тебя дома есть, кому помогаешь? Маме, там у меня животное есть, котенок. Я о нем забочусь и ухаживаю. А у меня есть Микки и Альфа, они лучшие друзья, и вообще они не дерутся, а просто грызут. Однажды Микки подрался с собакой большой, у соседа, и у него был красный нос, он содрал немного, а теперь уже зажила. Теперь ты. Какое любимое занятие дома? Любимое занятие
Это приседания. Зарядку делать любишь? Да. А, и что ты еще любишь делать? Ну, еще люблю это. Чем любишь дома заниматься? Я вот маме помогаю. И еще у меня есть сестренка Ангелишка, и еще Ксюша и Ульяна. Ульяна в колобке, а Ксюша в звездочке. А Ангелишка это маленькая, она и молоко пьет из бутылки, вот так. А у меня сестренка Женя, она немножко выросла. В садике вам интересно? Да. Где лучше, в садике или в школе? В школе. В школе, в Почему? садике. В школе и в садике, потому что вот сейчас я вам расскажу вот такое стихотворение. Наш сад сегодня приунылый, мы грустим немного. Вот день прощания наступил, и ждет нас дальняя дорога. Это последний день в садике. Вот. Дай подружке рассказать-то, почему в школе хорошо. Потому что в школе, воспитатели родные. Да. И вот еще в школе, потому что весело. Да, и чтобы учить, читать, чтобы научиться. Да. И писать. И В садике что самое вкусное готовят? кашу. Да, мне нравится второе и суп. И пюрешка вкусная со селедочкой. И молочко. А я люблю и сырок. А я люблю горох и вот это. Котлеты. Оценки какие будешь в школе получать? Двойки? 5, 8, 9 и 1. Дай-ка я посчитаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И что, такие оценки ты будешь получать? 8, 9, 10, 11, 12, 13. Интересно, что об этом думают наши выпускники? Давайте спросим у них. Мамы. Мамой будешь? Так, а ты кем? А я хочу стать парикмахером, как своя мама. У тебя мама парикмахер? Да. Ее зовут. Ее зовут вот как. Мама Таня. А у меня мама Зарина. И у меня папа еще есть. Его зовут Артем. А у меня Ты кроме мамы кем еще хочешь стать? А у меня Подожди. мама у меня не работает. Не важно, мам. Я говорю, ты кем хочешь стать, кроме мамы? Я хочу стать этой, как там, магазинкой. Продавцом? Какая мечта у вас есть? Я хотела бы стать Стеллой Винкс. А ты? Из серии. О чем бы мечтала? Я бы мечтала тоже Винкс. Подумай свою мечту. Я Что бы ты хотел? Подожди. Я хотела стать бы... Может быть, ты хотел, чтобы что-то родители для тебя сделали? Мама, папа для тебя сделали, что? Чтобы они все мне покупали. А ты что хотел бы для них сделать? Подарки. Для родителей? Да. Я мечтаю о единороге и Винкс стать. Как вас зовут? Кирилл. Витя. Нам что-то расскажите о себе, о своей семье. Мою маму зовут Таня. Мою папу зовут Сережа. Мою сестренку зовут Юля. Моего папу зовут
Женя. Мою маму зовут тетя Альбина. Кому вы любите помогать? Я люблю помогать маме, папе. Ну, маме я помогаю следить за Юлькой. А папе иногда я помогаю работать. Но папа пока уехал на корабль. Я люблю помогать папе и маме. Что вы вместе делаете? Ну, я еще иногда люблю помогать бабушке. Что вы делаете вместе? Я, папе помогаю работать, что-нибудь там чинить, там, папе помогать. И давно уже я помогал папе кирпичи переносить песок. Маме я помогаю только следить за Юлькой. А зачем помогаешь? А я помогаю папе поливать цветы. Я еще бабушке помогаю в селе. Я ее спасаю, защищаю от змей. Она у нас боится змей. И я даже бегаю, смотрю в огороде. Есть там, переливается или нет. Да. Какое ваше любимое занятие дома? У меня любимое занятие дома, за Юлькой следить, играть с ней. У тебя какое? У меня играть за компьютером. У меня за Юлькой и планшетом. Такое занятие. Садики вам нравятся? Да. Чем вам нравятся садики? Тут много друзей, можно с кем-нибудь поиграть. А тебе чем нравится садик? Что хорошего в садике? Где лучше, в школе или в саду? В школе. Почему? Потому что там мы пишем. А я думаю, в садике и в школе, потому что в школе английский можно слова учить и на других языках разговаривать. А в садике воспитают тебя, там воспитатели любят, хвалят. Какие оценки вы будете приносить со школы? Я, может, 5 буду приносить. Но я уже потому что учился в две школе. В первой я учился, такую, на подготовительную. Я там получал всегда 5 с плюсом. Иногда просто 5. А на другой школе, не учебная, там у меня тоже такая же, как настоящая школа 58-я, там она настоящая. Там вообще не ставили ни пятерки, ни двойки, ничего пока нам не ставили. Так, а у друга какая оценка будешь носить? 6. Шестерку будешь приносить? Да. Может, двойку? Двойку не будешь? Нет. Я не знаю. Вот один мальчик, бабушка говорила, я не помню, как его звали, он приносил одни пятерки. Когда вырастете, кем хотите стать? Я хочу зубным врачом выдергивать зубы. А ты кем? А я полицейским. Гоняться за преступниками. Почему зубным врачом? Потому что мне нравится быть зубным врачом и выдергивать. А ты почему полицейским? Потому что они ловят преступников. Мечта у вас есть? Да, О у чем меня мечтаете? есть. Я мечтаю летать. Летать. А ты о чем мечтаешь? Полететь в космос. Влад. Влад и Богдан. И Богдан. Богдан. Расскажите нам что-то о себе, о своей семье. У нас тут мы не лазим. Ой-ой-ой. Ручки на стол положите. Кто у вас в семье еще есть? Кому вы любите помогать? Какие любимые занятия у вас есть? У меня любимое занятие рисовать. А мое любимое занятие это писать. Кому вы дома помогаете? Маме. Что делаете? Убираемся за нее и моем полы. Какие я животные у вас есть? У меня есть кот, его зовут Мурзик. А мою кошку зовут Лапуша. Что смешного они делают? Так, когда она спит, она
Она такие смешные картинки вот на моей кровати делает. Как будто она бежит, как будто она сидит, а как будто она вообще не знаю, что делает. Когда я играю с котом, я прихожу домой, а он на меня набросается и обнимает меня. Садики вам нравятся? Да. Что интересного в садике? Мы там играем и собираем конструктор и висим на веревке. Где интереснее, в школе или в детском саду? В детском саду, потому что в школе очень скучно. Да уж. А оценки какие там будете получать? Двойки? Плюс. Какие оценки-то? Пятерку. Я могу вот получить только тройку, или четверку, или пятерку. Только плюсов мне не надо. Что нужно, чтобы получить пятерку? Хорошо стараться, чтобы не увлекаться очень, не разговаривать и не болтать с другими. А мы в школе иногда на перемене говорим и играем, бесимся. Что самое вкусное вам нравится в саду, что готовят повара? Макароны. Макароны со супом. Очень обожаю. Мне нравится суп, гороховый суп мне нравится больше всего. И манная каша. А я не люблю горох, потому что я в детстве не любил горох. Когда вырастете, кем хотите стать? Я танкистом. Таксистом? Танкистом. А я доктором. Почему доктором? Потому что много тысяч рублей стоит. Много денег платят? Да. А ты почему танкистом? Потому что я буду защищать нашу родину от врагов. Мечта у вас есть какая-то? О чем мечтаете? Я мечтаю, чтобы все с нашей Россией было хорошо. Я хотела, чтобы у меня был большой кусок мороженого. Как вас зовут? Данил. А меня было. Нам что-то расскажите о себе, о своей семье. Кто у вас еще в семье есть? Кому любите помогать? 6 лет. Я маме. Кто у вас еще в семье есть? Брат. Сестра. У меня тоже есть брат. У меня есть Леша, брат. Кому вы помогаете? Что делаете? Я маме помогаю. А я тоже маме помогаю, и папе. Что делаете вы вместе? Пылесосить умею и еще убираться умею. А я маме помогаю посуду мыть. Я тоже. Какое любимое занятие у вас дома? Чем любите дома заниматься? Боксом. И мы. И я боксом занимаюсь. Вы вместе на бокс ходите? Да. Да. В детском саду что интересного? Где интереснее, в саду или в школе? В школе. Почему? Потому что там можно, там нельзя играть. В школе нельзя играть. И баловаться нельзя в школе. А когда кто-то уходит, учительница, надо сидеть смирно и сдать. Да. Какие оценки будете приносить в школе? Может, 2. И мне долги поставили. Ну, а какие вы хотите получать оценки? 3. Может быть, 5? Я 5 хочу. Вот. Что нужно, чтобы 5 получить? А я уже отказался от этой школе. У меня теперь 2 есть в школе. Что нужно, чтобы 5 получить? Надо, мне тоже поставили 5. Надо не баловаться. Надо
Слушаться. Да, учителя. Вы будете стараться? Да. В садике что вкусного готовят? Пюре. Суп. Кашу. Тебе что больше нравится? Кошмарная. Когда вырастете, кем хотите стать? Я пожарником. Пожарником, а ты кем? Полицейским. Кем хочешь стать? А я хочу военным стать. Военным. Ты почему пожарником? Нас можно тушить пожар. Можно тушить пожар. А ты почему военным? А я могу защищать, а я могу всех стрелять. Мечта у вас есть? О чем мечтаете? У меня есть. О чем мечтаешь? Я хотел себе корабль большой. А я хотел... А я хотел большие корабли. Софья. Максим. Нам что-то расскажите о себе. Какие у вас озорники, шалуны, непослушные? Вот я точно не послушна, потому что меня везде ругают. А Софа? Иногда. Любимое занятие дома какое? Рисовать. У тебя? У меня собирать лего. Кому дома вы помогаете? Что вместе делаете? Я маме помогаю приносить вешалку и раскладываю вешалку даже. А Софа? Я помогаю маме дома убираться. Какие животные у вас есть? У меня попугай. У меня кошка, попугай, морская свинка. Что они веселого творят? Бегает. Что-нибудь смешное про них расскажете? Моя птица всего боится. Как только к ней подойдешь, сразу ускакивает в другое место. То либо туда, то либо туда. В школе интересно будет? Угу. Где лучше, в саду или в школе? В саду. Почему? Ну, потому что когда вырастаешь, вспоминается сад. А школа? А школа... Так, а Соф, как думаете, где лучше, в саду или в школе? В саду. Почему? Ну, просто там много детей, и играешь просто. Там же можно поиграть. Да. Что вкусного повара готовят? Пюре, селедку и борщ, и кашу. Тебе что нравится больше? Мне То, что повара готовят ваши. хлеб и пирог. А что самое невкусное? Самое невкусное – это каша из тыквы. А ты, Софа, что тебе больше не нравится? Каша с тыквой. Тоже? Да. Какие оценки будешь в школе приносить? Пятерки и четверки. Что нужно, чтобы пятерку получить? Надо лучше все делать. Когда вырастете, кем хотите стать? Я зубным врачом и массажистом. Я зубным врачом. Почему? Там зуб выдергиваю. Не только. Еще чинят. Так почему зубным врачом? Ну, потому что зубной врач следит за зубами, выдергивает, вытирает кровь там. Пломбу ставит. О чем вы мечтаете? Какая у вас есть мечта? Ну, Софа, какая мечта у тебя есть? О чем ты мечтаешь? Не знаю. Что бы ты хотела? Что бы ты хотела, чтобы родители сделали для тебя, или ты что сделал для родителей? О. Ну, говори.
Я хочу, чтобы мне мама купила антистресс. Что это такое? Это такая игрушка. Вот, Соф, а ты что хотела? Планшет. Хочешь планшет? Сабина. Даша. Нам что-то расскажите о себе, о своей семье. Кто у вас в семье есть? Кому вы любите помогать? Маме я помогаю. Посуду мою, подметаю. А ты кому помогаешь? Я маме помогаю с папой. Что вместе делаете? Я маме помогаю мыть посуду, подметать, мыть полы. Какое любимое занятие у вас есть дома? Какое любимое занятие дома есть? Что любите дома делать? Я люблю с папой кататься на велике. Так, а ты? А я на роликах. Садик интересно? Да. Где лучше, в садике или в школе? Садик. Садик. Почему? Там здесь можно спать, а в школе нельзя. И там надо все учить, там и читать. Какие оценки будете приносить со школы? 5. Может быть, двойки? Она красивей? Нет? Пятерки? Да. Почему пятерки? А с тобой было хорошо учиться. Что нужно, чтобы пятерку получить? Хорошо учиться. Когда вырастете, кем хотите стать? Теннисистом. Теннисистом. Почему? Потому что я в теннис играю. Ты играешь в теннис. Да. Ты кем хотел стать? Доктором. Доктором. Каким? Кто зубы лечит. Зубным? Стоматологом. Почему? Потому что надо делать уколы, зубы лечить. А мечта какая у вас? О чем хотите? Что бы вы хотели? О чем вы мечтаете? Я поехать на море. Вот, хорошая мечта. А ты о чем хочешь мечтаешь? За границу. За границу хочешь? На самолете? Да. Какое вкусное блюдо в садике вам нравится? Повара готовят. Что-нибудь вкусное готовят в садике? Пюре. Мне тоже пюре нравится. Пюре? А что самое невкусное? Печень. Печень. А ты что не любишь? Кашу. Манную? Нет, другие. Манная вкусная. Да. Меня Аня. Меня Максим. Максим. Нам что-то расскажите о себе, о своей семье. Мою маму зовут Жанна. Кроме мамы, кто еще есть? Папа, Женя, Илья, Антон, Витя. Все твои братья? Да. И Яна. Кому ты любишь помогать? Что вместе делаете? Я люблю маме помогать. Что вместе делаете? Убираемся. Я катаюсь на велике. Вот, вы что, успеете кататься? Я умею. Я умею. Я на коньках и на роликах. Что еще любите дома делать? Я люблю кататься, как это называется, на карусели. И ты? Я убираться опять. Убираться опять. Садик неинтересно? Да. Интересно. Что интересного в садике? Играть, гулять, кушать, спать. Где интереснее? В саду или в школе? В школе. Почему? Потому что там кушать можно, выбирать сами. И можно
купить что-то. Да. Ну, есть там перемены. Можно что-то покушать или еще что-то. Какие оценки будете приносить со школы? 5. Имею 5. Почему 5? Потому что, ну, если ты будешь хорошо учиться, то тебя поставят 5. Да, 5. Что вкусного вам в саду готовят повара ваши? Кашу, суп, второе и как-то Компот, чай. какао. А что самое невкусное? Невкусное, Меня гречка. а мне запеканка. Люблю запеканку. Интересно, что об этом думают наши выпускники? Давайте спросим у них. Здоровый. Буду работать. Поваром? Да. Будешь поваром? Я буду работать в парикмахерской. Так, почему поваром? Там можно Готовить, готовить, носить, всякие кушать. носить, Что-то кушать. А что-то ты почему в кушать. парикмахерской? Потому что там можно волосы стричь и можно... Красить. Да, можно красить, им разные прически делать. Ты уже кому делала? Да, Кому? своим друзьям. А мечта есть-то какая-то? О чем мечтаете? Не ты о чем мечтаешь? Что бы вы хотели? Ничего не стало. Я хотела больше всех телефон. Так, а ты о чем мечтаешь? На планшет. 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 Вот это да! Настоящие школьники! Дождик унылый в окна стучит, песню поет крыша. Дворик пустынный робко молчит, лишь тишиной дышит. Я не стану грустить, а возьму краски и кисть, и мелодию цвета пролью на белый лист. Пасмурный день, мы сумеем нарисовать радугу в небе, нарисовать самый яркий солнцесвет. Ну а потом закат раскрасить пестрым ковром, оранжево-красным и голубым сделать нежный рассвет. И голубым сделать нежный рассвет. Мир наш не будет бесцветным и серым. Дружно возьмем все красками мелом. Мир разрисуем мы снова вокруг. Все станет ярким. Порадуйся, друг! В мире, где краски, есть волшебство. Нам оно так знакомо. Чтобы продлить немного его, кисти возьмем снова. Яркий красок букет дарит всем радостный свет. Засверкает цветами земля мне в ответ. Пасмурный день, мы сумеем нарисовать радугу в небе, нарисовать самый яркий солнцесвет. Ну а потом закат раскрасить пестрым ковром, оранжево-красным и голубым сделать нежный рассвет. И голубым сделать нежный рассвет. Мы хотим, чтобы наше детство было ярким и интересным. Чтобы дети всей земли, взявшись за руки, могли в небо синее смотреть, Желтым солнцем песни петь. Краски детства мы возьмем. и по жизни пронесем. Пасмурный день, хотелось мне бы нарисовать радугу в небе, нарисовать самый яркий
и солнца свет. Ну а потом закат раскрасить пестрым ковром, оранжево-красным и голубым сделать нежный рассвет. И голубым сделать нежный рассвет. Вот оно какое наше лето, лето яркой зеленью одето, лето жарким солнышком согрето, дышит лето ветерком. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. На зеленой солнечной опушке прыгают зеленые лягушки и танцуют бабочки, подружки, расцветает все кругом. Мы в дороге с песенкой о лете, самой лучшей песенкой на свете. Мы в лесу ежа, быть может, встретим, хорошо, что дождь прошел. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Мы покрыты бронзовым загаром, ягоды в лесу горят пожаром. Лето любит жаркое недаром, лето это хорошо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
закружит сказочный сюжет твое воображение. Закружит сказочный сюжет, закружит сказочный сюжет твое